Здравствуйте, уважаемые гости и подписчики моего канала. Сделано в Казахстане АК-79. Сегодняшний мой видеоролик будет посвящен знаменитому казахскому батыру, имя которого сегодня, к сожалению, позабыто. Хотя в свое время этот батыр сыграл видную роль в защите казахской земли почти от всех ее внешних врагов, начиная от туркмен и калмыков до жестоких джунгар. Зовут этого батыра Шоғы Мұналұлы. Шоғы был представителем одного из самых воинственных и отважных казахских родов младшего Жуза – Адай. По происхождению Шоғы принадлежал к элите рода Адай, ведя свое происхождение от самого легендарного Адай-ата. Родился Шоғы в семье Мұнал-батыра на берегах реки Эмба в 1667 году. Когда у жены Мұнал-батыра Тоқбике начались родовые схватки, Мұнал-батыр по совету своей матери приносит жертвоприношение Құрбан-шалу, прося у Всевышнего здорового и крепкого сына. И скоро у батыра действительно рождается сын, у которого глаза горели красным огнем, словно угольки костра, по-казахски «оттым шоғындай». И поэтому малышу вскоре дают имя Шоғы. Несмотря на то, что Шоғы был самым младшим из сыновей Мұнал-батыра, он с детства показывает всем, что в будущем из него вырастет действительно батыр и народный лидер. Уже к 10 годам Шоғы становится известным по всей округе наездником и прекрасным стрелком из лука. Кроме того, постоянно находясь при своем отце, Шоғы впитывает в себя всю мудрость казахского народа. К 15 годам Шоғы уже приобретает известность своим ораторским мастерством и нередко, несмотря на свой юный возраст, привлекается к разрешению межродовых споров и конфликтов в младшем Жузе. К 17 годам отважный Шоғы начинает активно участвовать в защите родной земли от башкиров и калмыков. За победу в нескольких поединках над более опытными вражескими воинами Шоғы приобретает почетное звание батыр. После этого Шоғы формирует свой отряд, во главе которого принимает участие в войне с туркменами и узбеками. Однако отважный Шоғы никогда не ограничивался этим, и как только до него доходили вести о сборе казахского ополчения против любого врага, он немедленно выступал в путь. Особо стоит отметить выдающуюся роль Шоғы батыра в борьбе против русского казачества, которое тогда начало свои претензии на земли Северного и Западного Казахстана. Так, в 1698 году до Шоғы батыра доходят вести о том, что в окрестности современного города Уральск, где кочевали рода Баюлы, вторгаются казаки. Услышав об этом, Шоғы батыр немедленно выступает в путь со своими воинами. И этот поход сыграл большую роль в жизни молодого Шоғы батыра, так как именно в этом походе Шоғы батыр знакомится с великим казахским батыром Тама-есетом. Вскоре между двумя батырами завязывается дружба, которую они пронесли до самой смерти. Вместе Тама-есет и Адай-Шоғы выгоняют вторгнувшихся казаков и освобождают владения Байулы и Жетыру. В 1709-1710 годах на земли младшего Жуза вновь вторгаются казаки. Теперь это были донские казаки, которые участвовали в восстании Кондратия Булавина, а после поражения восстания решили поживиться за счет казахских аулов. Однако казакам-разбойникам дали смелый отпор и вынудили их навсегда забыть о казахской земле отряды трех великих батыров младшего Жуза – Табына Бөгенбая, Тама-есета и Адая-Шоғы. Когда же на казахские земли вторгаются свирепые джунгары, Шоғы батыр вместе с Тама-есетом решают присоединиться к армии молодого султана Абулхаира и становятся его верными соратниками. Скоро войска Абулхаира и Табына Бөгенбая освобождают от джунгар священную столицу казахского народа Туркестан.
В этой битве Шога Батыр сыграл исключительную роль как командующий передовым отрядом. Именно к этому периоду относится и получение Шога Батыром прозвища Қырықмылтық, то есть 40-оружейный. Осы шайқаста Әбілқайыр хан Шоғы Батырдан қандай әскери күшің бар деп сұрайды. Сонда Шоғы Батыр 40 мылтығым бар дейді екен. Кейін жоңғарлармен болған шайқаста сол Шоғы әскерінің қолындағы 40 мылтықтың көп пайдасы тиеді. Уже сам факт, что в отряде отважного Шогы Батыра имелись воины, вооруженные огнестрельным оружием, свидетельствует о том, что, во-первых, Шога был дальновидным человеком и прекрасно понимал необходимость вооружения казахских сарбазов огнестрельным оружием. Во-вторых, Шога был прекрасным стратегом и пользовался немалым уважением у приграничных российских властей. Иначе, как бы Шога Батыр смог бы приобрести ружье, тем более, что по приказу Петра I российским властям было приказано препятствовать приобретению казахами огнестрельного оружия. После освобождения священного Туркестана Абулхаир оставляет Шога Батыра своим наместником в этом регионе, поручив ему защищать казахскую столицу. И Шога Батыр всеми силами защищал туркестанский регион от джунгаров. Но в одном из сражений, защищая древний казахский город Сауран, он получает тяжелую рану и после 16 дней болезни умирает в 1726 году. Узнавший об этом Абулхаир проводит встречу с самыми влиятельными людьми трех жузов, и по их согласию Шога Батыр был похоронен в мавзолее Ходжа Ахмеда Яссави. Это стало великой наградой отважному Адай Шога Батыру, так как такой чести удостаивались только лучшие из лучших представителей казахского народа. Вот такой выдающейся личностью был Адай Шога Батыр. И сегодня, год 30-летия независимости Казахстана, мы должны возродить именно тех великих представителей казахского народа, которые отдали свои жизни во имя свободы родной страны и родного народа. И в первую очередь, я считаю, нужно включить светлое имя Адай Шога Батыра в школьные учебники по истории, а затем нужно уже на республиканском уровне запланировать проведение мероприятий, посвященных Адай Шога Батыру. Смотрите мои ролики, распространяйте эти ролики, потому что имена великих казахских батыров должны быть возвращены казахскому народу.